получается, что абсолютно не успеваю. Пишется быстрее, чем печатается. Короче говоря, журнал делается медленно. Пишу я гораздо быстрее. Декларированное мною в журнале в той или иной степени отвечает тому, чем я занимаюсь последние 2 года. Собственно, и журнал 2 года, чуть не несколько месяцев. А написано так много, что просто не успеваешь все это так или иначе адекватно подать на бумаге или на экран. Просто не успеваешь. Рассыпаться, публиковаться в каких-то ЖЖ и прочее я абсолютно не желаю. Но раз уж я так часто говорил о синтетизме, то я хотя бы хочу восполнить некий пробел и сейчас начать читать стихи, которые делались за последние 2 года. Мне приходилось отсюда выбирать потихонечку. Это будет немного. А за собой оставляю право прочитать 2 стихотворения из журналов, из 3-го и из 6-го номера. Дуплистого гонора текучие мысли, слизывай быстрей. Уста сладостно станут, пока не юркнет с губ ящерка улыбки вглубь, пока не уронил к ногам нежность из ладоней. Памяти и пота симбиоз. Хочется еще в который раз около 1500 строк с голоса напрямую, а по утрам излома жестов нетерпеливого знания карикатуры их стряхивать, налипшие за чертой созрения, все равно остаются, живет, ютится у кромки. Братья потом удивляются, при чем тут ошейник? Притом, а спросят не рассказать, зачислят в Бакштейны с клитором. В банановом раю нор тьмы, тьмы, тьмы. Эти и те, что быки дальше красного О не видят. Бредят еще шитьем, что за стать на поджатых ногах. Нет, не спорю, не смею. Хотя и цветут на губах трилистники лакомых слов. Ты бы сказал на дне, и, может, улов малым им всем не покажется скоропостижный блиц. Ты бы сошел с ума, потому-то и вырос шприц. Цедить отрадное вино надежным днем, оно очищено огнем из недр солнца по капле, по нескольку без натуги, по наитию тактильный талант мысли, по дороге перебирая ноги, по аналогии целительное волшебство. До последней паники сумерек и позже, до срывов крик, а голос падает до самой высокой ноты. Да, до пьяных пятен поцелуя на память, до близости без удержу. Из другой книжки я просто выбираю, да. Значит, есть раздел большой, называется «Пятна», я оттуда тоже выдрал несколько. Пятно тепла. Отвергнутая соль безоговорочной славы, грозди успелого блеска под лупой вечерней веранды. Красноватые спицы заката дрожат сквозь листву, замша томления отражений, стыдящихся словно смущенных. Грязы, пятно грязи. Фибры бескостных слов кожи света, эластичный их разум, мышцы сольного слога, изображения жабры, моцион эмоций в жестикуляции языка, нервные окончания мысли о влаге, о беспримерности души, ясности. Слова придумали мне годы, линзы капель многоликого света, счастье осени и конца, условия и детали.
Имя осталось дополнить едва среди невидимых глаз. Сердцу утомления и восторг вручить этому и тому гибкое письмо мира, ум многоликого света условия вручить под вывеской конца. Еще 3 стихотворения. Я об этом в прошлый раз говорил, значит, вкратце еще раз напомню. Методика такая: пишется стихотворение, энное количество слов. Читаем, повторяем все эти слова в отражении. Я не настаиваю на том, что это, так сказать, все должны делать. Я просто настаиваю на том, что это методика, которая идеальна для нашего ремесла, чтобы себя проверять. Просто идеально. Но, помимо всего прочего, я настаиваю на том, что я чего-то тем самым достиг. Вот вы убедитесь в том, какая гибкость. Значит, есть несколько, секундочку, есть отдельный раздел в самой последней книге, он называется «Уроки филологии». В том числе сейчас вас всех ждет сюрприз, но это ладно, не потом. Итак, уроки филологии, они связаны с лицами из поэтического мира. Это все Парнас. Там классики, там и современники. 12 своего рода портретов, не знаю, можно ли их назвать портретами стопроцентными, и тем не менее. Включают обязательно цитату из автора и ссылку на имя. Алхимия слова, если продолжить, в бокале плавало окно Заболоцкого, проговариванию сюжета не придает, прервано щупальц. Астральные тельца смыслов папирусной крови, полые стебли слоеные, их стенки хлорофиллом пропитанные призракоречи, прозрачным и точным. Не вмоготу лето вклеенное, шума въедливого будни, если щупальца речи в бокале, крови не вмоготу въедливого сюжета прерванная. Хлорофиллом проговаривания лета, будни, полы слоеные, пропитаны. Окно вклеенное шума не придает. Алхимия слова, призрака астральные стебли, прозрачным и точным папирусной продолжить плавала смыслов их стенки тельца. Быть пребыванием, миром нетронутым, удельность созерцаний отойди, цельное письмо, тон откровения непринужденно детский, открыто восхищенный способом ловить мгновение. Что горло нараспашку, утвари аттракцион, и начал Гена как нельзя. А мы все памяти стекла, о легких стеклодува изумлялись. Быть целое письмо от стеклодува о легких утвари нараспашку. Все изумлялись. Начал восхищенный миром тон созерцания памяти, пребыванием стекла открыто мгновение, удельность, способом как детский аттракцион ловить горло не непринужденно. Что нельзя? Мы тронутым откровением. Не колышут значения за печалью. Желтая жара, пузырчатое время, голубой асфальт,
В результате письма образуется память от скока. Пятна. Это золото Павел нам сплавил жагу убористого света почерк. Изложение чуда. Произнести вспотеет грамматика. Пользуясь тишиной, нарочитых наречий нарезать наискосок. Место имени высечь огнивом. Произнесение чуда искусству. Цель всех слов в результате это золото за печалью. Значение пятна, место чуда. Изложение наискосок, грамматика чуда. Голубой тишиной образуется память наречий. Пользуясь огнем искусства, сплавил произнесение нарочитых слов убористого отскока. Произнести высечь. Жара вспотеет, асфальт. Желтое время колышет пузырчатое письмо. Нарезать света нам. Цель не всех. Почерк имени.